150-й радик. Водитель жалуется, что при торможении происходит сиденье, ну, короче, разболтало сиденье, стук, тормозит сиденье, как бы там щелкает вперед. Вот у нас здесь есть вот такой люфт. Вот здесь у нас такой получается люфт. Сейчас покажу. А люфт вон там в шестеренке. Так, где-то там эта шестеренка. Тут ничего не видать практически. Вот здесь вот шестерня. Вот. И в ней получается там вот люфтит. Сейчас будем пробовать убирать. В общем, я посмотрел, моторчик снял. Вон там вторая шестерня. То есть нам, по сути, надо попробовать мотор сдвинуть, либо сдвинуть ту шестерню сюда. Но, я так понимаю, без механического вмешательства мы здесь ничего не сделаем. Поэтому сейчас придется мне полностью вот это все снять, сиденье, чтобы остался один корпус железный. Потому что здесь нам надо будет маленечко сверлить и варить. Потом посмотрим, что получится. Вот я разобрал, снял сидуху саму целиком, остался у меня один корпус. И вот сейчас вот с этим вот положением нам нужно что-то здесь придумать, чтобы уменьшить зазор в шестеренках. То есть надо тут что-то нам изобразить с этим вот креплением. Так, вот я еще снял для удобства пружинную эту сетку. Ну, думаю, что-то мне, наверное, придется с обратной стороны. Вот здесь я высверлил, он тут завальцован. А здесь, наверное, просто вот так вот отрежу. И миллиметра на 2 ее сдвину сюда. И здесь потом обратно приварю. То есть у нас уже вот эта центровка, она сместится. И с обратной стороны придется входное отверстие немножко тоже расшарошить, чтобы сдвинулось туда оно. Ну, естественно, придется переваривать. Вот эти гайки резьбовые все тоже смещать, потому что у нас иначе не подойдет мотор сюда. Но попробую сейчас сделать так. Конечно, можно было бы отправить клиента далеко и надолго, но как бы я был бы не я, если бы я не попробовал. Вот я отпилил. Сейчас вот этот кронштейн вот с этой стороны. Вот, и высверлил. Здесь была завальцовка. Сейчас вот отметил, мне примерно вот это вот расстояние нужно будет шарошкой расшарошить. Сейчас буду шарошкой шарошить. Вот за 2 минутки я расшарошил. Видно уже, что у нас немножко эллипс стал. Сейчас будем резьбу делать. Вот теперь, когда мы вставляем мотор уже с проточенным отверстием, видим, что у нас появился так, зазорчик. Вот мы можем мотор прижимать, отжимать туда-сюда. То есть уже практически люфт мы можем смело убирать. Так, еще не стал я мудрить с болтами. Были родные вот такие с утолщением, как направляшка. Я взял высокопрочные болты на пятерочку, под шестигранник, и с шайбой поставлю, и у меня будет мотор как раз уже двигаться за счет этого уменьшения на болту. И практически все, проблема уже решена. Сейчас еще уголочек, который отпилил, заварю и будем подгонять. Вот я наживил на болты. У нас двигатель можно шевелить, то есть можно вверх поднять, чуть-чуть приопустить, потому что он сам по себе садится, насколько ему надо в шестерню, все, и ниже мы его уже опустить не можем. Насколько он зазор сам выбрал, все, больше он дальше не пойдет. Поэтому можно пробовать, можно и ослабить, потом и подтянуть. Сейчас соберу, попробую. Так, все, двигатель я прикрутил. Зазора у меня сейчас здесь нет, но я начинаю, когда шевелить отверткой, у меня начинает шевелиться сам двигатель, потому что пока еще здесь не закреплен. И уже наполовину люфт ушел. Сейчас вот на место буду ставить эту направляшку. Даже, наверное, еще маленечко подожму. И прихвачу здесь и здесь заварю, чтобы люфта уже не было.
и будем смотреть. Все, вот так я приварил, поджал и заварил. Все, сейчас я проверил. Отвертку вставляю сюда, начинаю заламывать. Все, люфта нет, сейчас металл просто выгибается. Ну, конечно же, на машине будет результат очевидным, поэтому поставлю, потом проверю, посмотрю и вам покажу. Ну вот, ребята, смотрите, поставил я, закрутил сиденье, все. И теперь вот как бы начинаем его болтать. Ну, я вам скажу, что очень даже замечательно. Конечно, тут еще какие-то маленькие есть там люфтики. Например, вот с этой стороны тут же нет мотора, ничего. Просто направляшки. А так все. Просто начало не показал, как болталось. Это прям земля и небо. Стук практически вообще ушел. Какой-то там маленький есть. Так что я думаю, такой ремонт имеет место быть. Берите на вооружение. Всем пока.